О, пошла съемочка. Всем здорово, ребята. Опять давненько не появлялся. Короче, ребята, ездил я, поработал, ребята, маленечко. Пришлось вернуться домой. По-быстренькому поработал мало. Сегодня я уже не в своей шапке кайфовый. Короче, суть в чем? Короче, затравило где-то воздух. Конкретно затравил, то есть на ручнике качает, без ручника не качает. Вот такая фигня, ребята. Была мысль на энергач, да? Была мысль на энергач, но как оказалось, короче, помните видео, да, где я ставил ускоритель тормозной вот этот назад, на задние мосты, ну чтобы это. То есть к ручнику никакого отношения не имеет. Ну, как сказать-то, вот этот ускоритель, вот, посмотрите. Вот, я видео снимал, можете посмотреть. Новый поставил, все, и почему-то снизу он, короче, затравил. Все бы было ничего, подумал бы я на него. Со сброса, короче, травит. Но дело в чем, что вот ручник поставишь, не травит. Хотя на самом деле он к ручнику вообще никакого отношения не имеет. Вот так, ребята, я и приехал. Остановишься, ручник поставишь, накачаешь до талого. Спускаешь и быстренько едешь. Сколько проедешь, столько проедешь, короче. Вот такие пирожки, ребята. Вот. Поэтому будем сейчас искать правду, почему такая фигня творится вообще. Есть у меня подозрение, что энергач шипит не куда-то наружу, а какой-то энергач шипит, наверное, прямо туда, в тормозную камеру, через палец или что-ли. Вот. И поэтому этот воздух весь идет вот сюда, вот тут на сброс. Вот, короче, такая мысль, ребята. Да, будем сейчас. Машину я разогрел сейчас котлом. Сейчас буду заводить. Да, вот что-то вот я, помните, рассказывал, что я болел. Маленько выздоровел вроде. А голос куда-то пропал, зараза. Так что не обращайте внимания. Такой у меня голос, как у Аллы Пугачевой стал. Будем сейчас, значит, искать. Поставлю я на паузу. Буду показывать вам вот такой этот сюрприз. Если что, где найду сейчас. Все буду снимать, показывать и рассказывать. Так что пока пауза. Ну вот, пацаны, КамАЗ завел. Накачался в районе 5 очков. Сейчас я вам хочу предложить послушать, как стучит поршневая затянута. Вот посмотрите, как трактор работает. Слушайте, простук идет. Вот идет простук. Это вот поршневая уже. Короче, как минимум 2 поршня стучат там. Вот такая хрень, ребята. Ну, короче, уже на юбке болтается вот так. Вот такой стук идет. Выявляется это как? Поднимаем кабину, откручиваем форсуночную трубку. И если мы угадали цилиндр, то стук прекращается, короче. Вот такие дела. Но я пока не искал, какой там из них стучит. Поскольку сейчас не минуты я его собираюсь исправлять. Дождись тепла. Поездим еще пока, попадаемся. Кстати, сейчас стук почему-то меньше стал. Порой на горку заберешься, вот так нагреется мотор. Вообще некоторое время его не слышно. Потом постоит, на холостых побудит и опять появляется стук. Вот такая вот петрушечка, ребята, и пирожки с котятами.
Я сейчас что, по воздуху, вернемся к воздуху. Вот. Накачал уже 6 очков с копейками. Это на ручнике сейчас стоит. Весь КамАЗ пооблазил, ничего нигде не травит. Сейчас, короче, я его заглушу, ребята. И сбросим мы его с ручника. Так. Вот ручничок у меня какой. Помните, да, наверное? Видос тоже показывал, я как устанавливал. Опа. И все. Слыхали, да? Пошла мазута. О, на удивление сейчас не шипит вот эта хрень. А шипит где-то в другом месте. Полезем искать. Из всего-то, ребята, пиздец, шлангу пришел. Вот видали, ребята, какая вещь непредсказуемая. Когда у меня, значит, началась эта проблема, явно вот шипел вот сюда, вот. Прямо руку ставил сюда под низ. Прямо сдувало аж. Вот поэтому-то я и не стал нигде больше искать. Решил ехать домой и дома все это устранять. А тут вон на что, зараза. Шланга, короче, пернула. Блять. Шланг-то я вам показал еще, какой страшный, а. Скажете, распиздяй, наверное, славян. Вот распиздяй. Но как бы вот так вот. Но вот там был такой конфуз. Но тогда был мороз, сейчас тепло, и она вроде ничего, молчит. Вот в мороз она, короче, это 42 градуса тогда утром было. В лесу, когда я поехал оттуда, груженый. Вот она оттуда ушипела. А теперь видите чего? На энергоче шланг пернул. Ну что ж сделать? Будем устранять. Короче, вообще еще почему не работаю? Тут, короче, опять у нас компания, хозяева сменились на этом, блин. В энергосети-то. Все, договор, короче, новый заключил. Документы подал. И ждать, блин, пока электрики припрутся. Счетчик смотреть. Когда припрутся, бог их знает. Сказали на неделю. Ну вот будем сейчас маленько с КамАЗиком возиться на этой неделе. Если получится, телегой займусь еще. Вот съездили, маленько металла взяли. Вот, короче, какие планы. Вот эти две палки длинные, да? Профиль пятерочка, да? Как все понимаете, я телегу наростил. Вот. 5 сантиметров с каждой стороны ширину. Соответственно, мне сюда еще наращивать надо. И вот чего я задумал. Я, короче, их в полный рост поставлю. 2 метра они. Как антенны. Стоит с этой стороны. Борт маленько криво стоит. Видите, да? Ну все это выровняю, короче, от них косынки пущу сюда. Все сделаю вот это. И между ними я потом вклиню вот чего. Когда буду конкретно все переделать, я буду вырезать свою вот эта решетка у меня, как, наверное, поняли, она родная, камазовская. Правда, из 2 частей сварена. Вот. Короче, буду вырезать полностью. Все эти сопли с нее срезать. И между ними втыкать ее туда, короче. Между ними, между антеннами этими так воткну ее. Подгоним все. И приварим. Вот еще что прикупил. Вот у меня тут не хватило тоже. Тоже надо доделать, чтобы половину обваривать.
Вот этого куска, значит, не хватило мне сюда. Вот именно такого же куска, короче, я не нашел, чтобы продавали по метрам. Длинные продают. Прикупил вот какой, десятку. Там у меня 5 на 10 идет. Это вот я купил 10 на 10. 10 на 10. Значит, ее вот так вот повдоль располосую. Она как раз у меня сюда подойдет. Поставлю сюда. Фонари, цель поделать еще. Под фонари, то есть. Под фонари вот у меня швеллер остался, вот этот вот. Катанка. Вот, посмотрите. Швеллер катанка 16. Прикуплю какие-нибудь модненькие фонарики, чтобы туда как раз подошли. Разрежу его пополам. И буду делать что-то вот типа похожего, как вот здесь вот. Только маленько покрасивее. Тоже на ножках сделаю. Ножки повыше сделаю, чтобы туда прямо нога в сапоге вставала и можно было залазить в кузов. То есть с бампера на нее и в кузов. Как-то вот так вот буду делать. Ну вот, в общем-то, ребята, и все. Блин, хотел такое видео интересное, познавательное снять, потому что действительно вот я думал, короче, что причинка в другом и будет интересно, потому как это редкое явление. На самом деле все так просто. Шланг лопнул. Такие вот дела, короче. Ну фигня это все. Устраним. Будем дальше работать. Всем пока. За это чуханское видео можете дизлайки поставить. Я бы сам себе так же поставил. Всем удачи, ребята. Интересные видео ждут нас. Посещаем мой канал, не забываем. Давайте, удачи.